Всем привет, дорогие друзья, с вами Влад, и вы смотрите канал Byte. И сегодня мы будем продолжать тему нашего предыдущего ролика, а именно тему с нашим телефончиком такого голубого цвета. Это Xiaomi Redmi 6A, вроде бы так он называется, ну в описании там написано и в названии видео. И что я говорил, что мы будем в этом видео делать, мы будем его, получается, уже чинить именно программно. По идее ничего сложного не должно быть, потому что, как говорил предыдущий владелец этого телефона, что получается телефончик у нас полностью там разлочен, нету ни Mi аккаунта, там ничего, останется только его сбросить. Чтобы вы не сомневались, что этот телефончик был куплен там или еще что-то, здесь будут скриншоты с OLX, это типа Авито. OLX это украинский сайт по продаже, вот это БУ вещей там, ну то не только БУ, там есть и новое, есть БУ, но в основном БУ. И получается, сюда скину скриншотики и сможете посмотреть, что это действительно телефон был куплен и заказан просто дисплейчик на AliExpress, чтобы восстановить этот телефончик. Так, хорошо, здесь у нас звук есть, я уже проверял, экранчик вот работает, вот без звука, вот пулькает, все хорошо. Интернета нету, потому что я сим-карту не устанавливал, режим полета там все понятно, вот еще раз пулькает. Короче, все отлично. Мы если введем пароль, то типа забыли пароль, оно нам говорит типа стереть, да, все стереть. Так, еще раз надо, так, ну типа введите пароль, там все дела. Да, вот получается питание, выключи устройство, нажмите питание и громкость плюс. И удержите их, пока не появится логотип Mi и типа Wipe and Reset. Понятно. Все, давайте теперь выключать. Вот выключение, выключение. Ну, телефончик работает так. Нормально, как телефон такой очень бюджетного сегмента. Так что вот такие вот дела. Достался он мне, грубо говоря, там за $10 в побитом состоянии. И сам дисплейчик то стоил где-то долларов 15-17, где-то вот так. Так что вполне себе неплохое решение за такие деньги. Так, нажимаем питание и громкость вверх. Все, мы дождались логотипа. И теперь смотрим, что у нас здесь получится. Так, Wipe Data. Наверное, так. Нажимаем. Да, все нам надо очистить. Подтверждение. Подтверждение. Вот побежали у нас проценты. Положу телефончик так на стол и будем смотреть, что у нас происходит. Так, дата. Все отлично сделано. Вернуться в меню. И все, можно перезагрузить. Ну, перезагрузить в систему. Давайте посмотрим, что у нас получилось. Действительно ли тут нет никаких аккаунтов. Посмотрим. Ну, если есть, то попытаемся связаться с предыдущей владелицей. Что она нам скажет, чтобы забрать эти все данные отсюда. Может, там назовет нам пароль и все остальное. Но я думаю, человек честный и как бы все сказал так, как есть. Так что вот такие дела. Так, все, телефончик у нас запустился. Говорит, секундочку. MIUI 10, отлично. Выберите язык, русский, пусть будет. Нет, у нас не Россия, у нас Украина. Есть. Далее. Пока вроде как все отлично. Так, Wi-Fi, пропустить пока. Wi-Fi. Так, принимаем условия. Сим-карты здесь нету. Пропустить. Так, ждем, что нам скажет Google. Google нам скажет, введите свой аккаунт. Да, помогать не надо нам. Хотя это пусть будет. Тоже пусть будет. Отправлять данные о работе устройства. Не надо нам отправлять данные. Установите приложение. Ну, пока пусть будет. Принять. Телефон так вот стучит, потому что тут у него камера тоже выпирает.
как и во всех новомодных телефончиках. Подождите, ждем, конечно же. Так, задайте пароль. Не будем задавать пароль. Доступ к местоположению пусть будет. Не надо улучшения качества, отправлять не надо. Так, пусть будет так. Персональное объявление. Не надо нам объявление. Обновлять автоматически, пусть будет обновлять автоматически. Выбор темы по умолчанию. Настройка завершена, все готово. Загрузка приложений. По идее, все должно быть отлично. Так что нам не придется делать никаких лишних действий. Все у нас разблокировано, телефончик был, оказывается, все в порядке. Ну, владелец предыдущий так и говорил, что MIUI аккаунт здесь никогда не было, ну а Google аккаунт, получается, сбросился тоже без проблем. Видно, владелец предыдущий отвязал его от телефона. И все. Так что телефончик он заряжен на 83%, насколько я вижу, да, 83%. Все готово. Опять подождите. Вход не выполнен. Что вы должны сначала войти в аккаунт Google, который используется на нем для сброса настроек. Поскольку вы не сделали это, вам нужно снова настроить телефон. Хорошо, видите, не так-то и все легко и просто. Русский, Украина. Подключение интернета. Давайте я введу пароль. Так, подключился, идем дальше. Все-таки защита Google здесь стоит. Ну, будем как-то решать эту проблему. Ну, в общем, что у нас не получается, давайте сделаем другой ход. Выключаем устройство. Выключение. Устройство мы выключили, сейчас сбросим его опять к заводским настройкам. Сбросим опять заводским настройкам, и есть один ход, уже который должен сработать. И теперь опять будем ждать нашу загрузку. Давайте будем ждать. Так, наш аппаратик опять запустился. И давайте теперь будем смотреть, что мы будем делать. Есть еще один способ. Да, русский язык. Так,
давайте, пусть будет пока даже, нет, возьмем Украину все равно. Подключение к интернету пропустим. Принимаем условия. Пропустить сим-карту. Так, опять подождите. Сервисы Google хорошо, точное определение, отправка данных нам не нужно. Так, принимаем. Давайте такой пароль. Давайте графический ключ, цифровой код. Так, буквы. Цифровой код. Запомните свой пароль, хорошо, понятно. Давайте зададим код. Там 1, 1, 1, 1. Нам подходит 1, 1, 1, 1. Окей. Окей. Так, помогите улучшить наши продукты не надо, данные не надо, обновлять автоматически хорошо, персональное объявление не надо. Хорошо. Выбор темы по умолчанию такая. Настройка завершена, хорошо. Загрузка приложения. Ну, сейчас, наверное, у нас опять ничего не получится, но есть шанс, что работает наш код. Ну, а там посмотрим. Есть еще один способ. Вот, типа, ну, выполните обратно вход. Хорошо, давайте будем выполнять вход. Русский, Украина. Давайте введем опять Wi-Fi. Так, все, Wi-Fi я ввел. Да, понятно, прочитал, все принимаю. Давайте дальше. Пропустить, пропустить. Не надо нам сим-карта. Подождите. Хорошо, ждем. Настроить как новое устройство. И вводим наш пароль. Так, продолжаем наше видео. Нечаянно позвонили. И, как мы можем видеть, разблокировка, наш пароль. И все. Заходите, пожалуйста, в аккаунт. Пропустить, пропустить. Помогите там местоположение. Это все мы уже делали. Принять. Так, советуем установить как один параметр. Не надо ничего добавлять. Почти готово. Требует разрешения.
понятно, ну, пусть будет. Пока разрешить. Дальше. Вход в Mi аккаунт. Нету тут Mi аккаунта. Пока не использовать. Так, это все тут так было. Ну, в общем, у нас получилось обойти блокировку Google. Всего-то навсего нужно было зайти в устройство сначала без, получается, Wi-Fi, задать свой пароль. И теперь у нас есть полностью рабочий телефончик. Доступно обновление, отлично. Что мы здесь видим? Google. Google, все отлично. Так, получается, нам нужно посмотреть наши аккаунты там. Ну, Mi аккаунт только есть, и все, сохраняем Mi Cloud, добавить аккаунт. Пожалуйста, можно Google, Duo, всякую фигню остальную тоже можно все добавить. Ну, как бы все вроде работает. И так что теперь мы можем его сбросить, и он будет полностью наш. Поиск устройства, там все остальное можно включить. Так, давайте посмотрим камеру, работает или нет. Разрешаем. Разрешаем. Так, камера работает. Ну, давайте место съемки запомним. Портрет. Тоже работает, отлично. Так, что нам нужно? Вспышку проверить. Работает, фонарик. Фонарик работает. Так, звонки. Точнее, громкость. Это понятно. Сколько всяких настроек. Так, работает. Вибра работает, без звука работает. Так, что нам еще нужно проверить? Не знаю, даже давайте в Chrome зайдем. Давай, все принимаем. Выбери Google. Не надо нам вход в систему. Давайте, я знаю, YouTube откроем. Какие-то музыки. Тут что-то такое непонятное. Давайте введем просто там музыку без авторских прав. Видео. И зайдем в первую попавшуюся музыку. Проверим динамик, который... Ну, реклама работает. Звук есть. Ну, все работает. Давайте теперь проверим наши приложения. Поводим по всему экрану. Немножко подвисает, но это просто старенький телефончик, потому как бы... Так, и есть еще какой-то один код. Проверим, может он работает тут или не работает. Звездочка. Так. Звездочка, решетка, звездочка, решетка, 64, 84, решетка, звездочка, звездочка. Ну, должен был заработать. Да, заработал. Так, нам получается Touch Panel. Наверное, она. Да. Провели. Провели. Тут тоже провели. Теперь здесь проводим. И мне опять звонят. Продолжим дальше. Мне просто привезли воду и пришлось ее пойти забрать. Рисуем дальше полосочки. Все, отлично. Не знаю, пас надо нажать, наверное. Хорошо. Все, получается, мы проверили наш экранчик, все работает. Давайте еще яркость проверим. Так, есть. Есть меню. Отлично. Все, полностью восстановленный телефончик. Можно смело работать и отдирать эту пленочку и клеить красивое стеклышко. Что мы этим и займемся. Ну, это уже будет без видео. Все, всем спасибо за просмотр. Телефончик разблокировали, все отлично работает. И я могу вам только сказать, подписывайтесь на канал, ставьте большие пальцы вверх. И до новых встреч в новых видео. Пока-пока.